Дополнительные средства индивидуальной защиты для медиков. Для дальневосточных регионов закуплены специальные комплекты. Уникальную икону в дар на юбилей. В школе Алайховского района передали фрагмент оклада чудотворной иконы Божьей Матери. Посевная кампания «Подготовка» не прекращается. Сколько гектаров планируют засеять хангаласские аграрии? В эфире новости, в студии Юлия Великодная. Анализ на коронавирус показал положительный результат у 30 жителей республики. Об этом сообщил глава региона Айсан Николаев. Положительный анализ подтвердился у 26 жителей Алдана. Все они контактировали с ранее зараженным пациентом, который нарушил режим самоизоляции. 4 новых случая выявили в Якутске. Отмечается, что все случаи были локализованы в аэропорту. Роспотребнадзор региона выявляет круг контактных лиц заболевших. Таким образом, по состоянию на 18 апреля в республике количество зараженных коронавирусной инфекцией составляет 77 человек, 16 из них полностью излечились. Эпидемиологическая обстановка у нас без улучшений, достаточно серьезная, напряженная. Хочу сказать, что мы сегодня убеждаемся в том, что абсолютно правильно поступили, когда ввели карантин на территории города Алдана, потому что тот очаг заражения, который был на рынке, и который мы тогда локализовали благодаря введению режима карантина и помещению большого количества людей, свыше сотни, в обсерваторы, сейчас показывает, что это было абсолютно верно, потому что каждый день выявляются новые случаи. И вот за сегодняшние сутки, за прошедшие сутки у нас 26 положительных случаев только по Алдану. Именно среди тех, кто сегодня уже был помещен в обсерватор. Это в подавляющем большинстве, практически 100%, работники рынка и члены их семей. Временные правила для оформления листков нетрудоспособности работающим гражданам 65 лет и старше изменены. Премьер-министр Михаил Мишустин подписал соответствующее постановление. Новые правила не распространяются на тех, кто продолжает работать дистанционно или находится в оплачиваемом отпуске. Оформление больничного происходит через работодателя. Работодатель с использованием своего личного кабинета должен направить в региональное отделение Фонда социального страхования перечень лиц 65 лет и старше, которые состоят с ним в трудовых отношениях и соблюдают режим самоизоляции. На получение больничного имеют право работающие пенсионеры, родившиеся 20 апреля 1955 года и старше. 16 апреля внесены изменения во временные правила оформления листков нетрудоспособности, назначения выплаты пособий в случае карантина застрахованным гражданам в возрасте 65 лет и старше. С 20 апреля листки нетрудоспособности оформляются сроком на 11 календарных дней. В связи с этим работодателям необходимо подать информацию со сведениями о работниках в региональное отделение. Дальний Восток получит дополнительные комплекты индивидуальной защиты для медиков. Передаст их по поручению заместителя председателя правительства, полномочного представителя президента в Дальневосточном федеральном округе Юрия Трутнева в ближайшее время Фонд развития Дальнего Востока и Арктики. Для дальневосточных регионов закуплены специальные комплекты, включающие стерильный защитный костюм, очки, респиратор, медицинские перчатки и бахилы. Всего приобретено 100 тысяч таких комплектов, уточнил он. На помощь дальневосточным регионам планируется привлечь более 1 миллиарда рублей из внебюджетных источников. Подробнее доложили на оснащение. К сожалению, инфекция и в России, и на Дальнем Востоке распространяется с нарастающей динамикой. Главной задачей является сегодня обеспечение средствами защиты, прежде всего врачей, далее средствами лечения, на оснащение койко-мест. Но в любом случае эту работу надо проводить губернатором. Праздничная пасхальная служба в Градоякутском Преображенском кафедральном соборе пройдет в онлайн-режиме. В Якутске приостановили проведение религиозных массовых обрядов и церемоний в рамках мер по противодействию распространению коронавирусной инфекции. Православные верующие смогут увидеть прямую трансляцию пасхального богослужения в эфире нашего телеканала с 23 часов сегодня до 2 часов 19 апреля. Вы, оставаясь дома,
смотря телевизор, слушая эти благодатные звуки, тоже будете приобщены к пасхальной радости, к пасхальному празднику. Пожалуйста, оставайтесь дома. Это исключительная Пасха, особенная. Оставайтесь дома, совершайте молитву домашнюю и смотрите пасхальное богослужение на канале Якутия-24. Уникальную икону в честь 90-летнего юбилея самой северной школы Алаиховского района передал в музей учреждения местный житель Василий Шлаховский. Фрагмент оклада чудотворной иконы Божией Матери Знамения, привезенной первопроходцами в Русское Устье приблизительно в 1638 году, датируется предположительно 1170 годом. Нашел фрагмент оклада отец Василия Гаврил Шлаховский в начале 30-х годов во время разгрома церкви. Бесценные по историческим понятиям частицы иконы пролежали на крыше землянки 9 десятков лет. Она еще, говорят, какая-то, то ли чудодейственная какая-то. Потому что ее пытались перевести в другое место, когда она была целая еще при царе. И тот, кто хотел ее перевести, он священник. Он упал, и его удар хватил. То есть увезти ее не смогли с Русского Устья. Вот эта вот икона, она роспись византийская, очень богатая роспись. Мы когда изучали это по НПК, да, выяснили, что, значит, в Якутии и вообще в России это не делалось, такие богатые оклады не были. А сама икона, она была уничтожена в 30-е годы, из дерева была сделана, и говорят, что из нее сделали стол. Ну, очевидно, она не сохранилась. А вот оклад остался. Многие вынуждены оставаться дома, соблюдая правила самоизоляции, но к сельскому хозяйству это не относится. Продовольственная безопасность республики – вопрос стратегический. Если не посеять сегодня, завтра попросту нечего будет есть. О том, как аграрии Хангаласского улуса готовятся к посевной кампании, расскажет Виолетта Засимова. В этом году посевная площадь всех сельскохозяйственных культур в Улусе составит 5174 гектара. Больше половины, 2807 гектаров, будет занято под кормовые культуры. Это на 38 гектаров больше, чем в прошлом году. Но в то же время уменьшилась площадь под зерно. Если в прошлом году было посеяно 1801 гектар, то нынче 1532 гектара. Не в последнюю очередь это связано с тем, что одно из крупных сельхозпредприятий района, экоферма Туймада, с этого года решила заниматься лишь кормовыми культурами и отказалась от посева зерновых, посадки картофеля и овощей открытого грунта на своих полях. В основном у нас будет овес и подсолнух, кукуруза и многолетние травы. Посадки картофеля и овощей открытого грунта останутся на уровне прошлого года – 700 и 135 гектаров соответственно. Семенным картофелем хозяйство Улуса обеспечит ООО «Наука». Предприятие совместно с Якутским научно-исследовательским институтом сельского хозяйства заготовило 62 тонны семенного картофеля «Супер-элита» для реализации хозяйством Улуса. Еще 10 тонн заготовлено для реализации частным лицам. У нас сейчас реализационный картофель «Супер-элита» полностью готова уже к отпуску. Некоторые хозяйства уже свое забрали. Ждем теперь, вот несколько хозяйств еще должны забрать. Как сообщили в департаменте сельского хозяйства Улуса, весенне-полевые работы стартуют в первой декаде мая. Ну, сейчас подготовка, в основном идет подготовка техники, сельскохозяйственной машины. Завоз, в основном завоз семян и минеральных удобрений выполнен на около 100%. В одном из своих обращений Владимир Путин заявил, что устойчивость экономики страны в нынешних условиях во многом будет зависеть от аграриев. По словам Путина, сельское хозяйство – та отрасль, которая должна работать фактически беспрерывно. Свою республику мы, надеемся, обеспечим, да. Хозяйства, которые у нас берут семенной картофель, тоже, наверное, обеспечат, потому что полный объем, мы 62 тонны, которые госзаказ у нас, мы выполняем. Это обеспечить кормами, это наша святая обязанность. Мы делаем все, чтобы это сделать. А насчет болезни, какой любой карантин будет или что будет, но все равно мы должны жить и работать, и будем работать. Виолетта Засимова, Федор Тарасов, Хангаласский улус.
Готовятся к посевной и в Амьенском улусе. Весенние полевые работы проводят 5 хозяйств. Под посевную площадь отведено 8 тысяч гектаров, из них зерновые 3 тысячи, кормовые культуры займут 4 тысячи гектаров от общей территории. Для весеннего посева требуется 900 тонн семян зерновых и кормовых культур. Недостающие в улусе 400 тонн завезут до конца этого месяца. В работе будут задействовано 155 человек. Идет поставка семян. В данный момент вот, пока 98 тонн прибыло. И вот, ну, говорят, до 25 апреля поставка семян до Бестяха все 100% будет. Пропуск паводковых вод – одно из важнейших мероприятий республики. Сделать его максимально безопасным и избежать серьезных последствий – первоочередная задача. О том, какие меры предпринимаются, смотрите далее. В Якутии началась активная фаза подготовки к противопаводковым мероприятиям. На некоторых проблемных участках рек ведутся работы по ослаблению прочности льда путем зачернения и распиловки. На 2 крупных реках – Лена и Колыма – в этом году объем работ рассчитан примерно на 480 гектаров. Зачернение и распиловка на суммарную протяженность в 4 километра. На сегодняшний день объем работ, предусмотренных на реках, выполнен более чем на 50%. Работы проводятся на 8 муниципальных образованиях. На реке Лена это начиная от Ленска до Сангаров. А на реке Колыма это Зырянка и Среднеколымск. По прогнозам, в первой декаде мая вскроется река Лена в Ленском районе и ожидается вскрытие реки Алдан. Во второй декаде мая лед пойдет в центральной части республики и на реке Вилюй. В конце мая ожидается вскрытие северных рек – Оленек, Яна, Индигирка и низовья реки Колыма. Близ Якутска один из проблемных участков реки находится в районе Табагинского мыса. И там сейчас идут работы по зачернению льда. Как отмечают подрядчики, в этом году справиться с фронтом работ им помогает даже погода. Находимся под Табагинским мысом. У нас здесь один участок, 2 объекта. В общей сложности где-то 24 гектара. Туда входит расчистка от снега и от торосов и очернение льда. Нам на этот момент нужен холодный такой ветреная погода. На этой неделе для нас очень хорошая погода. Подобные превентивные мероприятия способны хоть немного повлиять на непредсказуемую стихию и обеспечить безопасный пропуск паводковых вод. Александр Хавренко, Дилус Иннокентьев, Якутск. Еще больше информации вы найдете на наших сайтах. Оставайтесь с нами.